Утро началось не с кофе. У нас сегодня среда, и мы пришли с утра в джамп, тра-та-та, скип-хоп-джамп, господи, это же надо было придумать такое название. Вот, и сегодня, оказывается, скидки. Я знала, что у них какие-то будние дни скидки, я не помнила, когда точно. Скидки по средам практически 50%. Обычный билет $14, почти $15 плюс таксы. Мы заплатили $7 с копейками плюс таксы. Та-дам! Куда ты уже тыришь мячик? Ребенок в восторге. Включай. Прикольно, что мало деток, мало народу и взрослые детки в школе. Здесь в основном такие малыши, а то и меньше. Друзья, продолжаем. Я сегодня ночью смонтировала видео и выкинула его утром, предыдущий влог, вернее, и поняла, что я вам не показала комнату после ремонта. И я сегодня приеду, обязательно исправлюсь, потому что мне еще там нужно повесить зеркало. И, короче, поснимаю вам, как вышло. Ну, вышло отлично. Девчонки довольны, я довольна. Клиенты, естественно, будут довольны. Все чики-пики. Просто нужно было, знаете, там такие стены были, они просятся до сих пор. Есть много комнат, которые просятся быть покрашенными, и это все на мне и на Лехе, но так как Леха дома реже, и у него намного больше работы, чем у меня физической, поэтому что-то припадает и мне. Я рада, что я могу выполнять мужскую работу, меня это не смущает, мне это дает сил, мне это дает какого-то азарта, и я от этого кайфую. Я всегда любила, в принципе, копаться в технике, я люблю технику, я люблю мужскую работу, мне это все интересно, мне это по душе, мне всегда интересно помогать Лехе, поэтому в какой-то степени, да, это тяжело, но вообще я кайфую от этого. Так, ладненько, буду звонить Лехе, спрашивать, где мой муж, потому что я за ним соскучилась. Кстати, я же шубку себе купила, но сейчас в моде пошли в моду искусственные шубы, и я не планировала, но купила себе, потому что у меня, оказывается, после декрета все вещи спортивные, и нужно было обновить гардероб, поэтому я нашла шубку по скидке, я ее взяла что-то за $100. Прикольно. Ну, вы, конечно, сейчас не видите, но нам не надо. Такое. Так, ладно. Все. Сейчас приеду, буду заниматься дальше ремонтами. Друзья, я же вам рассказывала, что у нас девочки учат английский. I'm just telling for my YouTube channel that you are learning Ukrainian language. Oh God, my hair. No, can you show, please, or say something? That you posted. And I have to pronounce it. Hold on. Holy peace. She's laughing. You see, we have the coolest girl here at Mocha. Ну что, вот как у нас получилась комната. Я довольна по сравнению с тем, что было. Ну, получается, что я просто освежила стены, потому что стены были так уже конкретно уставшие. Сейчас сюда повешу зеркало, и все будет чики-пики. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Короче, вы представляете, я забила дюбеля, вкрутила туда болты,
И по моей неопытности, естественно же, я не проверила, заходят ли болты сюда. А эти болты сюда не заходят. Сейчас буду искать другие болтики. Может, что-то найду. Думаю, что найду. Я надыбала другие болтики, которые подходят. Сейчас. А что нужно? Сейчас буду переделывать. Сделали. Ну что, кто молодец? Я молодец. Кто молодец? Я молодец. Кто молодец? Я молодец. Все готово. У меня видеовка в этот. Да. Все сделано. Люда молодец. И зеркало. Врезалось. Зеркало висит. Ремонт сделан. Но сейчас заберу уровень. Подвину это все так, как надо. Кстати, видите, так как я покрасила сверху тогда на влажный уровень, на влажную краску, то вот такие вот штуки некрасивые, естественно, которые я закрашу, скорее всего, на этих выходных. Но это только та стена, все остальные стены хорошие, нормальные. Так, сегодня надо еще мужа встретить. Все. Что-то придумаю еще интересное в этой комнате обязательно. И будет чики-пики. Друзья, ну что, я выехала за Лехой, потому что наконец-то Леха приехал. Что хотела сказать, я до сих пор ищу этого парикмахера. Я не могу пока что себе найти парикмахера среди канадских девочек. Я на все желтые еду. На желтые можно ехать в Канаде, потому что уже чувствую, будут комментарии. В общем-то, я не могу найти парикмахера. Девочек пока что с Украины я не готова брать, потому что на это есть... Ну, у меня молодая фирма, я только открыла фирму. Я, в принципе, не способна сейчас взять человека по Атлантике. Но пытаюсь найти здесь. Если здесь не найду, не знаю, буду искать с Украины, не буду, посмотрим. Проблема в том, что если ко мне захочет приехать девочка просто по джоб-офферу, то согласно НОКа, который вот парикмахер именно, да, их НОКа, она не сможет привезти на данный момент с собой семью, то есть она сможет приехать только сама, а муж не сможет с ней выйти, супруг. Поэтому тоже такой момент интересный. Вот, ну посмотрим, пока что ищу среди местных работников. Буду очень рада, если ко мне присоединится какой-то хороший парикмахер. Девочки, которые работают у меня, в принципе, я ими довольна. Они работают на МОКа. Мои парикмахеры работают реально на МОКа еще уже лет 10, наверное, 15. И они знают всех трех владелец салона. Вообще такие молодцы девчонки. И к ним, вот знаете, я вспоминаю нашего парикмахера в Украине, Оксаночку, к которой мы ходили практически 7 лет до эмиграции, и мне ее здесь очень не хватает, потому что за эти 7 лет она стала не просто нашим парикмахером, она стала нашей подругой, и мы очень сильно сдружились, мне ее очень сильно не хватает. И такие же вот отношения я смотрю у одной из наших девочек, Тишей, со своими клиентами. Вот реально к ней клиенты ходят по 15 лет, и я смотрю, как они приходят, как они рады друг друга видеть. И, блин, мне не хватает нашей Оксанки вообще. Ксюхи мне не хватает в Канаде. И, к сожалению, я до 9 часов вечера работаю. Хотя, может, сегодня я, конечно, раньше уйду с работы, но посмотрим. Надеюсь, что не уйду раньше. Надеюсь, что кто-то еще запишется на вечер, потому что понедельники, вторники, конечно, дни тяжелые. И я постоянно делаю акции в понедельники и вторники для того, чтобы люди приходили и
Потому что, ну, дни ужасные, просто ужасные, очень. И сегодня среда, и я смотрю, что сегодня среда еще хуже, чем вторник. Вот, ну ладно. Я заказала на Амазоне несколько столов для моих девочек-маникюрщиц, потому что у нас, короче, планируем расширяться. Чё уж там. И в связи с этим нужны были новые столы. Я искала подходящие варианты, нашла, в принципе, один стол около $80. Ну, должен быть нормальный. Они уже нам, потому что те, которые у нас сейчас, они очень широкие. И, в принципе, нам Amazon доставил вообще за меньше, чем неделю эти столы. Единственное, что там нужно будет, чтобы Леха с ними поигрался, естественно. Поэтому сейчас хотим один хотя бы сложить дома и посмотреть, как оно будет. Вот что значит приходить в МОКа без аппоинтментов. Вот Дима бедный заскочил спросить, подвезете ли домой. И мы его вот припахали. Понимаешь ли, с нами столы собирать за компанию. Нормально, я люблю такой движ. А что ты там? А, ты клеишь эти штуки. Короче, веселимся. Будем менять столы. Вернее, меняем столы. Ну что, получилось вот так. И теперь у меня вмещается здесь 4 девочки. Естественно, сюда очень нужны стулья. Это все будет. Но мне радует, что уже здесь будет 4 человека. И здесь я кабинет сделаю для еще 2 девочек. Дима нечаянно попал. Мы приехали в 12 часов ночи играть в дартс. Это заведение называется Дули. Тут есть дартс. Ой, бильярд. Отлично. К сожалению, у меня телефон садится, поэтому я не смогу долго снимать. Леха, сколько стоит дартс? Сколько стоит дартс? Какие-то канадские доллары. 5 Небольшие. 5 или 6 долларов за час. С человека. А, с человека. 5 или 6 долларов с человека. Короче, друзья, оказалось, что дартс вообще бесплатный. Вы платите просто там за пиво, я не знаю, мы взяли пиво, я себе безалкогольное, ребята, человеческое, естественно, кто в семье провинился. Вот. И играем в дартс. Бесплатно за пиво. Оказалось, что успех игры зависит от того, на какой ты обуви. Поэтому мне пришлось разуться для того, чтобы выигрывать этих мужчин. Но пока что Людочка дует. Пока что Людочка дует, конечно. Лидирует снизу, я бы так сказал. Лидирует снизу, да, как мне правильно. А видите, они сначала хотели без меня играть. Представляете, привезли меня, они хотели без меня играть. Пока я занималась работой, ремонтами в МОКа, Леха занимался ремонтами в подвале, что тоже очень важно. И уже сделал, молодец, шифоньер. Сделал вот эти все. Короче, комната, осталось ее обшить. Молодец, муж. Прям все четенько. 11 часов вечера я решила пожарить вафли. Печенье в клеточку. Завтра суббота, и мои девчонки с утра, кто работает по субботам, они часто приносят какие-то вкусняшки. Ну, типа, такое поощрение за работу в субботу. Ну, друг другу они приносят. И я решила тоже притащить им чего-то. Думаю, не буду покупать, спеку им вафелек. Вафли прикольные, вкусные. Рецепт абсолютно идентичный с рецептом для обычных блинчиков. Ну, таких оладушек, вернее, не блинчиков, а оладушек. И классно, короче. Они очень вкусные. Так что на завтрак буду радовать и домашних вафельками, и на работе девочек. Кстати, сама вафельница. Вафельницу я покупала, по-моему, в Суперсторе. Да, это знак Суперстора. Они есть всюду. Я не знаю, чем отличаются дорогие вафельницы от недорогих. У нас вафельница относительно недорогая. Поэтому, может, какие-то дорогие, они там супер-пупер навороченные. Я вообще не знаю. Первый раз в жизни жарю в вафельницах что-либо. Поэтому пока что мне очень вкусно и очень нравится.
Друзья, у нас сегодня суббота, и сегодня в Монтоне проходит этот парад Санта-Клаусов. Или Санта-Клауса, не знаю, сколько их там будет. Мы за столько лет, за 3,5 года, 2,5 года в Канаде, это наша третья зима, или вторая зима? Третья зима, наша третья зима, и мы ни разу не были на параде Санта-Клаусов. И я что-то боюсь, что... мы должны успеть, но можем и не успеть. Посмотрим. Парад Санта-Клаусов проходит один раз, в ноябре. После этого официально считается открытым рождественский сезон. Елку сегодня зажигают центральную в городе, и все. И народ готовится к празднованию Рождества, но на самом деле уже многие приготовились к празднованию Рождества, и уже у многих все красиво и все украшено. Вот одни мы такие не украшенные, трафик, конечно, жуткий. Да ладно, я видите, превратилась из принцессы в тыкву, потому что целый день была на работе, на каблучках, на этом, а тут меня привезла семья теплой одежды. И едем. Ну и, конечно же, мы не успеваем на первую машину, которая пошла там впереди. Это хорошо, что мы додумались, что нам нужно ехать не на самое начало. Ой, пофоткаемся потом здесь. Тут. Ехать не на самое начало, а ехать под конец. Ну, не под конец, это середина маршрута, получается. Сейчас, вон красная машина остановилась. Потому что они там бедненькие едут медленно. Нормально. А у нас в каждом влоге одни и те же люди. Опа-ча! Закрыться два информаційні потоки. У нас просто, понимаешь, каждый влог одно и то же. Серега. Привет. Такие шапочки у них. Класс. Насправді... Вау. Кинь! Це кинь, Китя. Вони які фірмові такі. Ребенок в восторге. Народ, Атлантик балет. Там, где половина украинских детей. И сейчас у них, кстати, будут спектакли с нашими. Красиво. Красиво. Естественно, куча наших. Естественно, мы сразу же наших встретили. Много ребят. Юля пришла в летних кроссовках. Юля, -1, это не значит, что будет тепло, будет холодно, потому что здесь ветер, солнца нету, и мы стоим на месте. Поэтому, народ, кто идет на такие мероприятия, одевайтесь хорошо. Красиво, прикольно, мне очень нравится, потому что у меня еще не было в жизни выхода в такие места, то есть я никогда не видела такие парады. Это очень круто, знаете, как по телеку показывают. Вот. И стыдно за 2,5, за третью зиму это первый раз пойти. Посмотрите, какая красота вообще. В Тернополі на випускний проплив. Она слаживается. Вы поняли прикол, да? Елочка просто нагнулась для того, чтобы пройти под мостом, потому что мы все стали такие: как же елочка пройдет? А елочка прошла. Може бути замикаючий, бо я рано вже так замерз. Я согласна с Серегой, пусть Санта будет уже последним, потому что холодно, да, и сзади машина с фонариками, он последний. Посмотри, флаг.
жопкой. Все, пошли машины. Go home. После парада... Здрасте, Серег. После парада после парада Санта-Клауса мы играем в нашу любимую игру Бэнк. Люди, которые живут в Украине, я не знаю, она есть в России, наверное, есть в Беларуси. Играйте в эту игру, она прикольная. Там 2 карты нарисованы. Да. Значит, берешь еще дополнительно. Так, друзья, продолжаем. Я спешу на работу. У меня сегодня встреча с бухгалтером очередная. Я думаю, что это будет последняя встреча. Дальше она меня будет просто консультировать. Там нужно кое-какие отчеты поздавать, которые она мне поможет сделать через бухгалтерскую программу. Вообще, девочка, с которой я занимаюсь, она канадка, она бухгалтер, она буккипер, она не аккаунтент. И у нее услуги ее стоят $40 в час. Вот. Но естественно, что с ней нужно нужно встретиться реально несколько раз, когда она ведет в курс дела всего, объяснит все, объяснит, в какой программе работать, как лучше работать, поймет специфику твоего бизнеса и прочее, прочее. Но что мне еще с ней нравится, что когда у меня возникают вопросы по ходу работы, я ей просто отправляю текстовое сообщение, она мне или перезванивает, или отвечает тоже в тексте, и за это она, конечно же, денег не берет. Да, нам надо столик. У нас уже, понимаете, почти Новый год. Сегодня 26 декабря. Леха жарит на мангале на гриле рыбку. Какую мы жарим? Тунец. Леха, только ты ее не закопти, так чтобы она полусырая была в середине. И креветки. Рыбку я хочу лично полусырую в серединке, пожалуйста. А что-то она вообще не подкоптилась, нифига. А ты ее только поставил? Да, вот такую, чтобы еще чуть-чуть корочку, чтобы она взялась, но она такая была, мне полусырая, чтобы она внутри была розовенькая. Мне можно? И на улице, в принципе, относительно тепло, я вон босиком. Так тепло, где-то +2, +3. Ладно, пожалуй, я пойду в дом. На этой ноте всем пока и удачи.